Это глядача Волосного Державного Телеканала в программе «Депутатский час». найближчі 20 минут в нашей студии народный депутат Украины Игорь Молоток. Пане Игорю я вас вітаю. Добрый день. Народний депутат Ігор Молоток представляє 160-й виборчий округ. Це Конотопський і Шосткинський райони нашої області і входить до депутатської групи Суверенна Європейська Україна. Ну і пане Ігорю, безумовно, про те, що найбільше хвилює людей сьогодні, це ситуація на сході, це бойові дії, це перспектива припинення чи не припинення цих всіх військових дій, сепаратистських проявів, бомбардування всього іншого. Те, що е, взагалі там ну зводить з розуму тих, хто там живе, і тих, хто там воює. До речі, надзвичайно багато хвилю на сумщині з приводу того, як служать наші хлопці, які поїхали туди. Яке їх забезпечення, і чому не відбувається ротація? Ота 45-денка вже закінчилася. Люди щодо досі там. І от і на сесії вчора, і сьогодні вони були, і жінки були цих людей і питали у влади, що відбувається. Не знаю даже з чого першого головного начинать, пошто столько много вопросов задали. Ми не начнем з того актуального. того, що, волнують на сумщину, город Суми. Тот э, сумской батальон, который уже 50 дней э, на сегодняшний день находится э, в АТО, и действительно э, только сегодня принимает э, Облрада какие-то решения по обеспечению этого батальона. Действительно, ребята поехали туда без должного э, должной экипировки, без должной базы. У меня есть прямая связь с, с руководством батальона. Там не хватает, я озвучиваю, там 80 бушлатов, не хватает палаток, не хватает спальных мешков, и самое важное для того, чтобы защитить этих ребят, не хватает бронежилетов. То есть вот бронежилеты мы согласовали с Министерством обороны и за свои деньги отправляем туда часть бронежилетов 50 вот в данный момент. Значит, но Вопросов очень много и к Министерству обороны, и к руководству области. Почему не своевременно уже 50 дней, ребята, там находятся, почему только сейчас начинаются эти движения? Во-первых, если говорить в целом о этой проблеме, руководству страны и Министерству обороны надо заявить о том, что открыто, что мы не готовы были к этой войне. Ну, не готовы были. На с момента с момента начала боевых действий у нас на вооружении числилось Полторы тысячи бронежилетов всего на всю армию. Полторы тысячи. И с такими потугами мы начинаем писать друг другу бумажки для того, чтобы получить разрешение приобрести эти бронежилеты, это просто кошмар. То тобто, есть, мы берем свои деньги и просто платим и закупаем, напрямую. 130 миллионов людей зібрали да, от самого голосования, потом 600 Мільйонів, що залишились невикористані під час другого туру виборів, також Порошенко передав на потреби армії. А чому чи немає от такого якогось ну спеціального закону, який в таких бодіях якось пришвидшував усі ці процеси, тому що всі говорять, та ми не можемо там на стендери, а це все час. А люди гинуть. Не може Верховна Рада прийняти якогось такого закону, який би відмінив усе, от саме для того, щоб пришвидшити обмундирування військових і є все... є такий закон, який відмінить всі закони. То есть ну, ну, то, это какая-то там... Какая-то часовая то есть, процедура, чей я не знаю. Здесь нужно тем чиновникам, которые засели среднее звено чиновников, среднее, не те, которые, в, по крайней мере, в Министерстве обороны, не, не те, которые на вато находятся, и не те, которые новые пришли. Там, Кстати, там министр обороны очень такой действительно порядочный человек. Но есть среднее звено, которое, перекладывая бумажки с рук в руки, не дает возможности на сегодняшний день. Вот мы, э, вскрыли, вскрылся, наверное, по телевидению, он был тоже виден факт, что э, закупались э, ворзелевские бронежилеты, которые стоят 1802 гривны, закупались в два раза или в три раза дороже. То есть Министерством Цинизм обороны. Цинизм то есть это, это, вообще какие-то липкие руки, такие э, там ну, а тянутся. типа эти пайки, так продавали, ну... Власно, наполягаете вы на том, депутаты, чтобы это было расследовано належным чином? Я считаю, что таких людей нужно расстреливать. Просто расстреливать. Потому что на карте здесь уже стоит не только дисциплина, здесь просто человеческая порядочность. Значит, я хочу сказать про батальон Сумы. Наверное, интересно сумчанам Сумской области о том, что значит, с питанием у них, дай бог, все в порядке. Даже, даже сверх нормы командир батальона говорит, что передают несут у нас говорит, на 3 или четыре месяца вперед гречки макароны и так далее и так далее а вот не хватает такого обмундирования Обмундирование, действительно и те подкладки под спальные мешки и так далее то есть но ну, с этим мы занимаемся и обеспечение батальона Сумского четко ложится на облраду. И это все должны понимать, и действительно матеря, и жены, значит, родственники, все должны вот обращаться к губернатору и обращаться к областным властям за то, за то, чтобы они не Перекладує здесь бумажки, а чітко виділяли деньги і давали забезпечення нашим солдатам. Ну, Ви знаєте більше, ніж будь-хто, бо ви знаходитесь у Верховній Раді, були ще до уряду і до президента. От наскільки ви бачите, що спрацює все-таки план мирних дій, чи все-таки затягнуться бойові дії, чи можливо ведення військового стану. І от також запитання, чи повернуться додому ті люди, які 45 днів вже відбули у гарячій точці. Ротація. Головне, що турбує людей. все-таки покрыто каким-то таким а, тайной, почему не возвращается, обещали людям, а, что и будем говорить таком на патриотизме людей забрали 50 дней назад а, призвали в армию, пообещал, что там в течение двух недель, трех недель и они вернутся. Но на сегодняшний день а, на вопрос а, министру обороны, когда вернутся наши солдаты, он говорит, у нас не хватает войск. А, уже я говорю вам откровенно. Уже на сегодняшний день сформирован, значит, батальон из бойцов шостки, который там насчитывает 200-240, бойцов, которые будут готовы к отправке завтра или в понедельник. Они будут тоже отправлены в зону боевых действий. То есть это то, что то, что я могу сказать. На сегодняшний день не зависит от Верховной Рады. Но очень интересный вопрос, наверное, он вертится у всех на языке, что что делать с Верховной Радой. Все говорят, вот будет распускаться Верховная Рада, не будет распускаться. Я считаю, что нужно распустить эту Верховную Раду. Она, вы, особенно, вы готовы да, до этого? она, она уже потеряла доверие людей. И вообще, что такое на сегодняшний сегодняшняя Верховная Рада? Это собрание двух значит, разных полярностей людей. Мы собрали людей по партийным спискам, Значит, и мы собрали людей э, мажоритарщиков. А да. Да. И вообще разное, разное мышление у людей. Разное ну, что на самом деле мажоритарники будут против распуска Верховной Рады, а вот вы мажоритарник. А, нужно ее распустить. И, да. а, мы не знаем, по какой системе, по каким принципам будут а, а, значит, проходить следующие выборы. Я вношу предложение значит о том чтобы или вообще если если есть у людей претензии к этой Верховной Раде вообще распустить эту Верховную Раду и больше никого из депутатов в этой Верховной Рады чтобы в новом созыве не было это первое хотя этого ну, наверное не допустят те в основном главы партий или второй такой более реалистичный законопроект о том чтобы сделать подобие выборов президента. Две каденции депутатства, все, депутат, значит, больше не возвращается в Верховную Раду. Это, это, это очень вообще интересно. Чтобы люди не пускали туда корни, чтобы они не въедались там и не прирастали к креслам. Вот угу. такое вот интересное Ну, а давайте еще такой бик подивимось: Вот все-таки Россия-Украина, снова же, такие отношения. Россия... Постійно торгові війни щодо продуктів, але от вже давно Росія заборонила ввезення в свою країну продукції двойного призначення українського виробництва. Тепер український президент Петро Порошенко заявив про те, що Україна припиняє будь-яку співпрацю з Росією у сфері військово-технічній. От ви із шостки з міста оборонників. У нас там два підприємства, які працюють на оборону, дуже історично давні, да і знамениті. Що означає для шостки, якщо от ми припинимо співпрацю з Росією? Насколько буде ну, это будет проблемно, сколько там замовлений есть? Во-первых, это сверхцинизм. Когда у нас э, идут боевые действия, значит, э, страна-агрессор, да, и мы туда поставляем оружие. Ну, как бы это ну, вообще даже не, не входит в логику, значит, э, людскую. То есть однозначно э, все э, вооружения, то, которое должно было там между странами, оно прекращается. Однозначно, неважно, мы, мы перейдем там, на другие стандарты, мы перейдем там, на а, другие комплектующие. Да, это будет тяжело, да, это может быть в какой-то момент непросто, но это нужно сделать. И а, наказать тех людей, которые до, до сих пор поставляли а, продукцию в Россию которая способствовала тому, чтобы убивали наших людей. Вот, вот это нужно было наказать, потому что некоторые люди просто наживались на этом. Да, ну, путем там, оправдывая себя какими-то там коммерческими интересами и так далее, и так далее. То есть вот это, вот это нужно однозначно. То, что оборонная промышленность в нашей Сумской области сконцентрировала на, в 160 округе, да, это все знают, это завод Авикон, завод «Звезда», завод Їх було більше, але зараз вже немає да, у різних но, містах. Ну, по крайней мере, не живуть. І а, на сьогоднішній день а, ми создали таку Верховної Раді ніякую групу, значить, а, по. написанию проекта возобновления обороноспособности нашей страны. Это не связано с военными действиями, это перспектива в будущее, потому что на сегодняшний день вот есть хорошая фраза о том, что если мы сегодня будем думать про нашу армию, то завтра мы не будем кормить чужую армию. Да? То есть и Сегодня мы уже должны думать э, про мелкокалиберные там патроны, которые мы можем производить в той же самой шестке. Э, мы можем производить и ряд других э, боеприпасов, которые нужны нам будут для мирных целей в конечном итоге. То есть мы э, мы подсчитали, что примерно 150-200 тысяч э, военнослужащих нужно будет. Это должны быть специалисты, которые должны быть э, вооружены по э, последнему э, слову техники, и они должны будут защищать нашу страну. Ну і ще запитання дуже важливе для всієї України. 27 червня. Ми маємо підписати другу частину угоди з європейським союзом. Ваше ставлення до цього, тому що також дві полярні думки в Верховній Раді. Одні говорять, що це провал і знищення української економіки, і держави і всього іншого. А інші говорять, що це ну якби шанс підняти дійсно, і розвин... стати більш розвиненою країною. На сьогодні на сьогоднішній день а, Україна требує допомоги. Мы все все, это, все это понимают. И э, Украина находится такой, геополитически находится между, э, назовем так, одним монстром и, э, ну, будем говорить, серьезной э, страной и второй серьезной страной. То есть мы и там нужны э, ждать помощи, и там. Но сегодня исторически сложилось, что нам помогает Европа, и мы всячески должны э, сделать так, чтобы она нам помогла. Должны сделать. Но мы не должны забывать о том, что просто так нам никто ничего не даст. Просто так. Пока мы сами э, не поставим такие условия даже тем же самым европейцам, что мы готовы работать совместно, но дайте нам возможность возобновлять э, наше производство, дайте нам возможность значит, э, поднимать наше производство. Вот на таких паритетных условиях. Почему на сегодняшний день не подписана э, экономическая часть э, соглашения? Почему? Так Потому что не можем найти консенсуса политически мы понятно хотим в Европу, а экономически экономически да, е мы в техничном оснащении, экономически Европа а, хочет а, какую-то часть продукции а, все равно а, вот у нас да, то есть и вот в этом, в этом каждый, каждый кулик свое болото хвалит и в том числе мы украинцы должны защищать нашу свою страну прежде всего экономически. Ну і безумовно, те, що ми зобов'язані, мабуть, запозичити з Європи, це енергозбереження. От я маю на увазі те, що Україна перекрила газ ну, для наших потреб. І як ви бачите, Спасибо. вирішення з цієї ситуації і вихід з цієї ситуації, все таки, чи зможемо ми за рахунок власного видобутку, чи все-таки терміново треба щось робити із енергозбереженням? Бо ми займаємо третє місце у світі, здається, по споживанню газу про тому, що ефективність економіки в нас. Мы много, мы много говорим о энергосбережении. Мы много говорим о том, что нам нужно экономить газ. Сейчас действительно наступило такое время, что вот, вот следующая зима действительно покажет, что мы должны будем не ходить не в рубашках, а мы должны будем ходить, ну, по крайней мере, там в свитерках дома. Это уже действительно будет экономия. Дальше нам нужно переходить все серьезные производства, нам надо переходить на энергосбережение. И самое основное, то, что нужно действительно вот законопроект, который подал Кабинет министров, о том, что газотранспортную систему частично, там 49%, передать значит, инвесторам то ли из Европы, то ли из Америки, 49%, которые будут пользоваться от точки России до точки Европы. И тем самым будут оплачивать за это нам деньги. Хотя бы часть компенсирована будет у нас. За счет э, населения нам, мы дадим возможность нашего э, газа, который мы добываем, и за счет этой газотранспортной системы мы хотя бы покроем э, другую, э, другую часть расходов. Но это, то, что реально будет картина плачевная, ну, я не хочу пугать никого, но она будет тяжелая на следующую зиму. Ну, пане Ігорю, безумовно важкою буде ситуація соціально політична мабуть, в країні, тому що ціни зросли вже на газ і на електроенергію, і вже восени ми відчуємо, наскільки дороге стало тепло. вже зараз говорять про величезні тарифи, а зарплата у нас, як ми знаємо, мораторій на зростання. От як ви бачите дії уряду? Наскільки вони ефективні? Наскільки дійсно вони відповідають тій ситуації, яка є в Україні? От ваша думка. Что все-таки как-то мы сможем оподолать и не допустить кризис этой социальной? Дай Бог нам всем э, думать, что ну, будет все хорошо. И в перспективе я считаю, что надо просто всем взяться и засучить рукава и помогать э, правительству. Помогать президенту, которому мы дали возможность э, сейчас э, проводить реформы. Потому что... Если мы все скажем, что все будет плохо, то действительно будет плохо. Нам надо сесть и работать. В том числе и в бюджетном комитете, в том числе и здесь у вас мы должны позитивно настраивать людей, не, не о том, что будет все плохо. И я думаю, что есть те реформы, которые интересные, которые предлагает Кабинет Министров на сегодняшний день. Реформирование путем привлечения европейских денег, путем привлечения каких-то инвесторов, экспертов и так далее. Так далее. Это, это ряд программ, которые должны стабилизировать крах экономики, который у нас на сегодняшний день идет. Если бы военные действия прекратились, то я бы сказал, что у нас все получится. Вот на сегодняшний день нам нужно всем сделать все усилия для того, чтобы попытаться мирным путем договориться. Мирным путем. Потому что военные действия, ну это на мое мнение, военным путем мы ничего не сможем сделать. Этот конфликт уже не прекратится за один месяц. И за два тоже. Ну а якщо от ми введемо військовий стан, чи все таки чи бачите ви намагання президента? Той же мирний план. Ну а власне чи Путін на нього погодиться? Да, от все таки ви, ви вважаєте, що може бути ще погіршення? Чи все-таки є оптимізм, що ми зможемо якось переконати людей? І якщо кордон закриємо, як зараз нам обіцяє Міністерство оборони і керівництво, АТО, якщо ми закриємо кордон, то можливо тоді все-таки дещо ситуація стане спокійнішою. Здесь йде політичне рішення, політичне, не воєнне. Тобто політичне рішення дійсно можна договорюватися трохи више і, можливо, навіть више Києва. Тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день. Украина – это полигон между значит, двумя титанами. Там. На нашей территории меряются силами две великие да. супердержавы. И, и огибнут наши люди. То есть вот, вот здесь нужна такая политическая воля не кричать, вот как сегодня в Раде, допустим, «Свобода» кричала там на министра обороны о том, что почему не сделали вот эти, ни каски не сделали и так далее. То есть наоборот, нужно… Поддерживать друг друга. Не, не, э, э, наша сила в единстве. То есть мы все хотим одного, только кто-то э, выражает свои эмоции по одному, кто-то по второму. Мы все должны сесть за стол переговоров и сказать, что э, и э, в зоне АТО люди хотят мира. Половина людей, вы знаете, оттуда уехала. Просто уехала. Кто ушел, кто уехал, максимально уехало количество людей. То есть на сегодняшний день нужно сесть за стол переговоров и сказать, давайте остановим войну, давайте, давайте пойдем на какие-то уступки. Да, может быть, они будут... Какие-то, ну будем говорить, неинтересные для України. Но якщо этот регіон залишиться в составі України, то можна йти на все. Але головне, щоб зберегти цілісність України і войну. Дуже дякую вам за нашу розмову. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії в рамках програми Депутатський час був народний депутат України Ігор Молоток. На цьому все. Дякуємо за увагу і залишайтесь на нашому телеканалі.